Вот вы говорите, 25 тысяч гривен со Львова в Одессу, это мало. Вот мне человек прислал в личку. Я специально убрал его данные, чтобы вы там на него не накидали, да? Вот, 16 тысяч гривен ему дает диспетчер. А я тут при чем? Мы платим 25. А сколько доходит до водителя, ну, слушайте, я не знаю. Это как бы не мой бизнес. Берите водителей, вот меня, я обращаюсь к вам, берите напрямую тогда контракты эти, мимо там диспетчеров или как вы, чтобы увеличить свою стоимость. Я прикреплю, это не я придумал, вот человек мне написал, поэтому мы считаем, что 25 тысяч гривен со Львова в Одессу это вполне нормальные деньги, включая там топливо и туда и сюда. Я же говорю, если вот посмотрите предыдущие посты, я готов и миллион платить, но дальше материалы я кому потом эти продам. Я один раз привезу за миллион со Львова э, в Одессу и все, я буду сидеть и ждать пока э, доставка не будет миллион, чтобы продать этот материал. Ну, не смешите. Короче, Константин группа, поэтому я же как бы знаю, что говорю. Мы же не каждый день, э, то есть не первый день работаем. ПВХ-мембрана и геотекстиль в Одессе в наличии. Звоните, везите, забирайте, покупайте. Пока.